Всем привет! Сегодня будет у нас такой день сумасшедший. Привезут нам одну классную такую вещь, о которой я мечтала много-много лет. И сегодня мечта сбудется. Не знаю, придет целое, не целое. Посмотрим. Так, что еще? У нас случилась беда с кроватью. Она стала как-то лопаться, трескаться. Кровать икеевская, кстати. Сейчас я вам покажу. Вот видите, как у нас пошло все. Главное, на одной доске почему-то вот эти трещины. Потом вот здесь вот пузырик у нас появился. И здесь вот такая вот трещина. Ну вот, такие дела. Думаю, ну все, придется красить кровать, покупать краску мебельную. Но это же я. Я зашла на икеевский сайт, написала претензию, что вот такая-то, такая-то кровать у нас повредилась в эксплуатации. Они мне ответили, что с вами созвонится представитель компании или там кто-то, менеджер какой-нибудь там, не знаю, короче, кто-то со мной свяжется. В итоге со мной связались, подтвердили, что это брак, и половину суммы этой кровати мне возвращают. Это вообще шикарно. Так что, значит так, мы эту кровать увезем на дачу. Ну, это мои планы. Ваня против всего. Эту кровать увезем на дачу. Кровать, которая на даче, я уже ее продаю. Она кованая икеевская кровать. Я ее продаю. А сюда купим с подъемным механизмом. Как-то так вот. Сейчас будем ждать доставку. Да, Джессичка, доставочку. Моя девочка, кстати, я еще вам не сказала. О, ревнивец пошел. У нас, походу, Джесси беременна. Джесси, ты беременна? Не знаем точно. Но нам кажется, что беременна. Хохолек к ней приходил. Рикуся. Тихо, тихо, тихо. Это кто кусает-то? Это кто маму кусает? Бессовестная девка. Все, пойдемте собираться. Забирать доставку. Еще хотела сказать, что я думала, что Икея, так как она ушла из России, не вернет мне вообще ничего, ни копейки, скажет: извините, мы ушли из России, гарантия исчерпана. Но не зря я люблю Икею, потому что они очень, как говорится, любят своих клиентов. А пока мы ждем, надо будет убрать мне белье с сушилки. Вот такая у меня новая сушилка. Вот такая она, длинная. Она укорачивается. Эту сушилку я заказала на Озоне. Почему я ее заказала? Потому что мне всегда нужна была вот с такими прутьями. Она легкая, где-то 3 с чем-то килограмма. Но
она, получается, из-за рубежа. И пришла она мятая. Вот такая, видите? Тут мятая. Вот здесь мятая. И вроде бы все. Но пишу я продавцу. Я говорю, что такое? Я говорю, мне такая не нужна. Он мне типа скидку 500 рублей. Возврат. Я говорю, мне не нужна 500 рублей. Ваши деньги эти 500 рублей. Он мне 1000. Ну, тут я подумала. Считать даром. Ну, согласилась. Короче, вот почти сушилка мне даром досталась. Так, как она собирается? Видите? Да, Ваня. Я дома. Давай, выхожу. Так, да, наверное. Так. Ну, почти мы ее собрали в 2 раза. Теперь мы ее... Так, это мы убираем. Ее, конечно, бы в идеале 1 раз собрать и больше ее не трогать. Так. Все. Вот такая компактная сушилка. Мятая, ну ничего страшного. Все. Ваня подъезжает, надо ехать с одной штукой классной. Ну вот и все. Наша посылка на месте. Ну что, вы уже, наверное, догадались, что это камин электрический. Я не знаю, почему он тут в 2 части сложен. Без понятия. Сейчас будем его собирать. Устанавливать мы будем его на вот это место. Это надо будет все мне убрать. Это все разобрать и собрать. Ну, мне тут что, по идее, надо 3 доски, наверное, открутить. Короче, сейчас разберемся. Ну что, приступим к сборке. Ой, тяжко, походу, мне будет. Я даже сегодня купила адреналина. Чтобы нам собрать это как-то иначе. Короче, вот у нас инструкция. Рисунок 1. Собираем боковые стенки. Получается вот эти.
Так, нашла косяк в камине. Видите, какая щель тут образовалась? Здесь нету. Сняла одну планочку здесь, декоративную. Сейчас мне надо будет снять вот эту планочку. Сейчас будем снимать потихонечку. Вот они тут прикручены. Блин, зараза. Не могут нормально поставить товар. Так, избавилась я от щели. Видите, теперь еще мне на эту щели хоть глаз радуется. Теперь будем открывать электроочаг. Так, коробка у нас повреждена. Тут дырка. Там. В комплекте у нас идет пульт и мануал. И больше ничего. Все на месте. Вот и все. Камин на месте. Господи, как тяжело было его собирать, а? Вы не поверите. Телевизор у нас над камином. Так, давайте попробуем. Попробуем его включить. Как всегда, наверное, батарейки нету. Как и ожидала. Так, включаем. Вау! Как круто! Вот это да! Красота какая! Так, наклеечки оттираем. Пыль соберем. То сейчас с той стороны. Так, какие функции у нас есть? Это язык пламени у нас самый большой, 4-й,
звук. Звук, знаете, на что похож? Когда в море плаваешь. Ага, ужасный звук. Я бы его даже не включала. Так, нагрев. Выше. 35 максимальная. Минимальная 17. 35. Еще кнопочки есть. Так, ну греет нормально. Что у нас еще есть? Ну, звук, конечно, вообще. Да, я его бы не слушал. Так, это охлаждение и таймер. 1 час, 2 часа, 3, 4, 5. Класс, класс. Все, блин, вообще крутяк. Ну вот и все. Ладно, хоть полосы теперь нет вот этой. Хорошо, что я разобрала. Сейчас я его обтеру и поставлю какой-нибудь декор на него. Тут пустовато. Ну вот, уже наступил вечер. У меня осталось еще помыть ванну. Прибралась дома и поставила этажерку на свое место. Сюда поставила комодик. На нем стоит телевизор. Такая кроватка. А там у нас у Масика прачечная. Висит у меня на сушилке. Сюда поставила консоль. Но вот над консолью надо какое-то красивое зеркало. Не знаю, буду, не буду ставить. Пока останется так. Ракушечка у меня сладенький нагулялся. Лежит с девочкой. А Джессенька у нас кушает опять что-то. Что ешь? Кухонка чистая, все прибрано. И наша гордость — камин. А в ванне у нас бардак. Сейчас буду все мыть. Как-нибудь помыть. Цветочки у меня тоже распустились. Новенькие, вот видите, еще растет. Отросточек тоже вот вырос, какой большой стал. Этот у меня вот кто-то сломал, что-то уронил. Вот еще почечка. Тут нету ничего. Блин, жалко, кто вот его сломал. Я их прыскаю средством тоником для листьев. Вот такой. Покупала в Леруа Мерлен. 1 раз в неделю надо пшикать листочки. И вот они будут у вас благоухать. Красивые будут.
А пока у нас с Ваней тут писец творится. Еще и кот тут откуда-то взялся. Сейчас помою. У нас очень плохая вода. И посмотрите, как вот такой вот налетище вообще ужасный. Это я мыла недавно. И сейчас опять такая. Вот все полки. Поменяли леечку на маленькую. Покупали в Леруа маме Оле. А я заказала на Валберсе. Ну, короче, вот все в этом налете дурацком. Сейчас буду мыть. Время, правда, 9:30. Ай, песок какой-то. Соклушка отвалилась. Так что всем пока. Ставьте лайки. Подписывайтесь. Кнопочка моя маленькая. Скажи пока, всем пока.